Будет все возможно, что моего ребенка заберут в детский дом. Могла быть арестована в любой момент. У тебя вырваны полностью все твои корни. Очень много моих друзей остались в тюрьме. Моя половина сердца как бы живет в моей стране. Это страшно. Оля, вы были наблюдателем э, во время президентских выборов э, 20 -го года. Но это тогда вы начали заниматься политикой? Или до этого вы тоже интересовались тем, что происходит? Ну, это громко сказать, что я занималась политикой. Я просто всегда за справедливость. И по поводу того, что происходит в моей стране, я знала уже давно. И в 2010 году я принимала участие в мирных, как бы, скажем, митингах, потому что выборы были как бы всегда несправедливые, я это видела. Мне повезло, я училась в гимназии, и у меня была преподавательница белорусской мовы, человек, который очень любит свою родину и хорошо разбирается в истории. И вот в девятом классе она еще как бы посеяла как бы в нас что такое хорошо, что такое плохо, что такое справедливость. И тогда сказала, что у нас что-то в стране происходит что-то не очень правильное. Понятно, что в рамках возраста подростка меня это не очень интересовало, ну, что прям как бы активничать. Но по мере моего взросления, становления, я понимала, что все происходит хуже и хуже. И я не могла остаться в стороне. Понятно. А до этого как бы до э, разговоров бесед с этой учительницей, э, например, в семье, в вашем кружке были такие разговоры? Да, я выросла в хорошей семье, в которой, конечно, прививались какие-то ценности. Вы были наблюдателем, и что после случилось. Что произошло 9 августа? Произошло убийство, произошло очень э, жестокое подавление моего народа. И, конечно, в следующ, на следующие дни э, вышло уже большое количество людей. И на мирные протесты вышли женщины в белом, с цветами против агрессии. А ваш участок, это было где? Где вы были наблюдателем? Я была наблюдателем, это был участок общежития завода МАС, он такой достаточно сложный, я была там одна, независимым наблюдателем. У меня как-то вот... Ну, мы распределялись, и я вот пошла на такой достаточно сложный участок, но я была очень удивлена... Но это, извиняюсь, это в Минске? Да, Или... это в Минск. Минске. Да? Да. Угу. Я была очень удивлена, ну, я была... Ну, то есть это общежитие завода. И я ожидала там какой-то встретить людей, которые, вот, наверное, не так борются за свободу. Но я именно там обрела столько поддержки. Там ну, нас выгоняли с участков, с милиции. То есть люди, просто жители этого общежития, приносили мне стулья, там, приносили воду. То есть, ну, как бы вот этот слой населения, про который говорит Лукашенко, который за него, это совершенно не так. Эти люди просто за меня вступались, даже у нас там был конфликт. Ну, я пыталась избежать конфликта, чтобы не лишиться аккредитации, потому что это все время очень сильно ну, провоцирует на участке. Но конфликт, можете рассказать про это. Ну, Между как тем... бы конфликт, то есть нам нельзя было находиться в помещении, то есть нас всячески оттуда выгоняли, провоцировали, то есть, например, есть такие правила, и мы не можем обращаться к членам комиссии, то есть там через, то есть, ну, постоянно были жуткие провокации, люди там и оскорбления какие-то там были, то есть выделялись места только для наблюдателей, которые от, так скажем, государства, от государства, о, да, да, то есть и мы ну, сидеть сутками, стоять, они забирали стулья, которые в коридоре нам выносили люди. Но вам есть, или вы были сама? А, ну, дело в том, что у нас были группы людей, мы переписывались, мы знали друг друга, это происходило, в принципе, на каждом участке. Нам очень было тяжело вести свою, как бы, законную, потому что я была аккредитована наблюдатели, зарегистрированы, нам было даже тяжело в этом, то есть нам не нас не допускали, как бы, на участок, там э, напечатывание урн, ну, то есть всячески чинили препятствия, поэтому пройти вот эти вот пять дней это было достаточно сложно. Я знала, что это большой риск, но я понимала, что я все-таки действую в рамках закона. И э, я не ожидала, что ну, будет настолько сильный прессинг потом. То есть, вот в таких вот страшных репрессиях, конечно, я не ожидала. Я не знала, что так будет. Одна mm. а вас лично как влияли? Как. Но э -э, перед референдумом, то есть, получается, спустя полгода ко мне в 7 утра пришли с обыском ОМОНовцы, представители РОВД, и как бы мне настоятельно рекомендовали как бы, отступиться от своей гражданской позиции и чтобы я мало ли не выдвинула свою кандидатуру на независимые опять как бы, наблю наблюдения за референдумом. То есть, вот прям так принудительно. То есть, естественно, были списки, потому что мы официально зарегистрированы были. И вот прошел такой большой рейд по всем наблюдателям, кто не успел уехать со страны, но я не хотела уезжать со страны, это вот прям моя была позиция прям до последнего. В тот тот обыск декабря, наверное, меня немножко расслабил, потому что многих забирали, меня тогда не забрали, но сейчас я понимаю, там, ну так сложились обстоятельства, у меня был болел очень ребенок в тот момент. Дома, то есть была такая обстановка, мне почему-то кажется, что какое-то сработало, может быть, милосердие. Меня не забрали в декабре. Ну, и я осталась в стране, хотя как бы мне э, все сказали, надо выехать. Все как бы с кем я э, общалась в тот момент, наблюдатели, они все уехали со страны. Я осталась. Ну, потом я была арестована спустя четыре месяца. Угу. А почему вы решили остаться? Ну, я не хотела уезжать, это моя страна, я много где была, я много где видела, я очень люблю свою страну, как бы, я с большой семьи, меня много связывает с этой страной, как бы, ну, почему я должна уезжать с моей страны? Я там жила, я там училась, я строила бизнес, как бы, там родились мои дети. Ну, это было очень тяжелое решение, как бы выехать. И вы решили остаться и тогда нормально работали, занимались своим бизнесом, да? Э, ну, конечно, я оставалась работать, заниматься своим бизнесом, но, естественно, ну, как бы негодование у меня как бы постоянно происходило. Но потом, конечно, когда произошла война в Украине. Я как бы везде активно, как бы, в принципе, высказывала свою позицию, я не скрывала, в принципе. Я, конечно, старалась действовать в рамках какого-либо такого иллюзорного закона. Ну, например, я выкладывала видео, которые я снимала, то, что происходит на улице, как бьют людей. Я это не комментировала, я, ну, как бы выкладывала на своем аккаунте, чтобы сами люди оценивали, что происходит. Я не даю этому оценку. Я просто как это независимо показываю, что да, происходит. Вы знали, что за такое сажают людей. Но за что? Если бы я как бы призывала, если бы это было разжигание межнациональной розы, это если были мои комментарии. Я ничего не разжигаю. Я иду по улице и я вижу, когда ОМОНовец бьет женщину, она катится с горы, он ее пьет палками то, э, ну я это не комментирую. Я да, просто... я имею в виду, что вы как бы, конечно, вы ничего плохо не делали, но вы знали, что я не могла это, молчать. что вы рискуете. Я знала, но я не могла молчать. Жизни. Я не ну, могла я молчать. Понятна. Это очень сложно оставаться равнодушной. Это очень сложно. Очень okay. сложно было в каких-то моментах закрывать рот, естественно. Но вы ожидали, что вас могут арестовать? Но в Беларуси, к сожалению, ты всегда понимаешь, что ты можешь быть арестована в любой момент. И не за такие вещи. То есть Беларусь живет уже давно в таком страхе и знаете как бы даже вот я разговариваю например сейчас с иностранцами рассказываю например свой какой-то досвид да для меня это уже в принципе не так страшно да а людей это пугает а мы в таком живем то есть ну то есть мы все как бы поним... ну мы выбрали как бы да свой путь такой ну и да мы рисковали но нам не так страшно уже как бы когда ты постоянно в страхе ты уже не так страшно а вы с детьми вашими например Обсудили это, сказали, что слушай, возможно, а это знают все, mm -hmm. то есть даже дети. Mm -hmm. Когда мой ребенок отказался выступать, он э, горнолыжник, mm -hmm. когда он э, говорит, я не хочу выступать под этим флагом, потому что под этим флагом Аммоновец приходит в мой дом и бьет людей, mm -hmm. это не я ему сказала, они между собой говорят, то есть они вырастают в этом, это скрыть же невозможно. Mm -hmm. Они же не в изоляции, дети. Это же не трехлетние дети. Тогда вас арестовали уже в 22 году, да? Да, меня арестовали в апреле. В апреле. И что дальше произошло? Дальше мне предъявили уголовную статью, я ждала суда. И потом была осуждена. Сколько это все длилось? Ну, около четырех месяцев я провела в СИЗО. Потом меня осудили на три года домашней химии. А расскажите несколько, э, польскому зрителю про домашнюю химию, потому что это такая очень что своеобразная, своеобразная да. химия. А, ну, самым простым языком это похоже на домашний арест. А, это очень индивидуально. Каждому человеку, гражданину, подходит и расписывается программа индивидуальная. Например, если ты мама в декретном отпуске, то, например, тебе дается только один час в день, когда ты можешь выйти, купить продукты и ну, находиться дома, потому что ты, например, не работаешь. То есть ты не имеешь права посещать общественные места, приходить в гости. Ну, то есть, это, в принципе, тебе инспектор прописывает твою программу. Если ты работаешь, то есть ты приносишь документы, и тебе как бы тогда, если ты безработная, то тебя могут обязать какую-то работу, которую тебе вынесет инспектор. Если у тебя уже есть какая-то профессия и работа, ты приносишь свое расписание. И тогда ты можешь покидать свое жилище только на время работы. То есть выходные ты находишься всегда дома, и тебе дается час, как бы еще на, вот, на покупку и продуктов. Они это проверяют. Да. И самое может, ужасное, так. что они проверяют, они приходят ночью, могут три раза за ночь прийти. А, например, у тебя спят дети, то есть тебя будет ну, звонят. Дверь, и ты как бы обязана всегда поднять трубку и открыть дверь и показать ну, с паспортом оказаться. Помимо этого ты, ну, в зависимости тоже от инспектора, должна приходить раз в неделю в саму РУВД на отметку. Также тебя обязывают просмотра пропагандистских фильмов каких-то. То есть ты тоже обязана там посещать. Но вы там смотрите эти фильмы или у вас, у вас дома? Нет, нет, нет. Ты должна явиться на просмотр фильма к определенному времени и вот как бы. Но вы, в конце концов, не прошли через все это, да? А, я не прошла и... по какой причине. Когда я находилась в СИЗО, я понимала, что очень много по политическим статьям идет замена режима. Тебе могут выдумать, потом у тебя, например, три нарушения, то есть одно нарушение, второе нарушение, например, тебе приходит и на пять минут опоздал, или не подняла вовремя трубку, или что-то, ну, то есть придумать нарушение в нашей стране очень легко. Ты получаешь в начале сутки, то есть тебя забирают на 15 суток опять, в изолятор и вот три нарушения ты уезжаешь на замену режима на колонию то есть получается домашняя химия и э, так что это очень рискованно потому что очень легко э, попасть это очень легко угу. попасть на колонию но и я не прошла потому что очень много идет потом дополнительных статей Тебя осуждают по одной статье потом навешивают еще дополнительные то есть это такая практика и я это насмотрелась как бы пока я находилась в тюрьме так что Многие с... девочки уходили на замену режима. Так что сразу после суда вы уже приняли решение, что будете бежать со Я тоже стороны. до последнего не приняла такое решение. Я думала, что я попробую отбыть домашнюю химию. Но я была подвергнута очень сильному прессингу. У меня забрали документы, у меня не было паспорта. А так как моего ребенка, пока я находилась в тюрьме по политической статье, он учился в хорошей гимназии. Ваш старший сын. Мой младший сын. А, младший. Мой старший сын уже как бы жил в Польше, в университете, и уже на него было заведено уголовное дело, и он не возвращался в страну, к сожалению. Так что он уехал вовремя, когда вы уехал вовремя, да, mm -hmm. как бы. Да, потому как что как у нас сидели, уголовные да? дела 16 лет. Когда меня арестовали, нашли фотографию с ним. И понятно, а, что А, И тогда он уехал. Он уехал, нет, он уехал раньше. А, он понятно. уехал в 2021 году, поступил угу, в университет. Понятно. Он уже был в Польше. Угу, понятно. Мне не отдавали мои документы, то есть это мой гражданский паспорт. А, моего ребенка попросили со школы, в которой он хороший учился, и перевестись в школу, как бы другую, по месту жительства отца, пока я сидела в тюрьме. И чтобы устроить ребенка в школу, мне нужен был паспорт. Там мне не отдавали мой гражданский паспорт, я не могла как бы оплатить страховку на машину, я не могла забрать свои кредитные карты, потому что у меня не было гражданского, мне не давали справку. То есть я прошла 8 кругов ада, просто даже переписка, просто, ну то есть... Это, это незаконно. То есть я как бы отбываю свое наказание, но у меня нет граждан. Я говорю, дайте мне, пожалуйста, хотя бы справку, что я там такая-то, такая-то, имею ребенка. То есть у меня не берут ребенка в школу 1 сентября. Мне сказали, что в принципе, достаточно ясно, что если вы не можете отдать школу ребенка, ну, то есть такой как бы замкнутый круг, то государство возьмет на себя обязательства в детском доме по воспитанию вашего ребенка. Но я понимала, что как бы будет все возможно, что моего ребенка заберут в детский дом, а мне будет новый срок, и я приняла решение уехать. И вы оказались в Польше тогда? Или я оказалась в Польше. И как это, это было? Вы к сыну старшему приехали? Нет, я не приехала. Я приехала в Белосток. Была девочка, которая сидела со мной, то есть она меня встретила. Я приехала с рюкзаком в джинсах. Естественно, у меня с собой ничего не было. Со бы. своим младшим сыном, да? Нет, Нет младшего с... ребенка со мной было небезопасно. Его привезли спустя... спустя время, две недели другой дорогой, потому что со мной ехать это ну, как бы риск. Я могла быть арестована в любой момент. И что чувствует человек, который вдруг оказывается в чужой стране, как бы совсем, как бы все приходит, приходится начинать заново. Очень тяжело. Ну, сложно сказать, что он чувствует, когда у тебя вырваны полностью все твои корни. Но спустя какое-то время закрывается базовая потребность в безопасности, ну и ты начинаешь жить но ты не можешь жить уже ну вот по поводу например интегрироваться в общество потому что к сожалению очень много моих друзей остались в тюрьме на больших сроках и я понимаю что я не имею права как бы забыть их и я не могу жить обычной жизнью как обычный человек там мне как бы я там благодарна там, ну, например этой стране которая там дала мне убежище но ну, я не могу жить обычно же. Моя половина сердца как бы живет в моей стране. С моими людьми, которые там остаются. И я продолжаю делать, что могу. Хотя бы говорить об этом. Когда осознанная миграция – это одно, когда ты бежишь. Но и как вы устроились здесь, в Польше? Я пока даже как бы не знаю, как сказать, устроилась ли я, никак я не устроилась, наверное, а, потому ваш... что я все время в ожидании, что я вернусь. Понятно. Ну и вот сейчас я понимаю, что там, мои дети здесь уже как бы там учатся, что я. Эм... Ну вот они уже как бы говорят на другом языке, даже вернуться в, в Беларусь. Может быть, им даже здесь придется закончить, например, какую-то школу. Я пока так далеко не думаю. Но понятно, что я постоянно в ожидании возврата домой. Угу, понятно. А ваш младший сын, как он приехал к вам, как он себе тут... Ну, как он? Ну, конечно, у него очень было плохо. Я выросла в многодетной семье, у него там друзья. То есть вырвать, вот так проснуться в одно прекрасное утро, и просто бросить все. Ему очень сложно. Ну, например, в школ... он, он сразу в школу пошел или. Да. Ну, были у него какие-то друзья, или из Беларуси, или может, Ну, потому что у нас сейчас очень много беженцев. Да, да он, конечно. Так что это помогает, что он не один. Это да? очень помогает нам, очень помогает, конечно, и психологи нам ну, предоставляются. То есть это и я очень благодарна учителям, которые в Польше были, они очень поддерживали. Но все-таки здесь в Польше вы в основном в круге беженцев из Беларуси общаетесь или тоже Ну здесь да, все-таки мы. Друг с другом общаемся больше? Ну, потому что я пока еще не знаю языка, и нас тут как бы и много, и ну, еще я не так много времени, наверное, здесь. А вы думаете про тот день, когда вы сможете обратно домой поехать? Каждый mm -hmm. день. Но чтобы это случилось, это что должно произойти? в политическом плане. В ну, политическом и... плане должен Лукашенко уйти, угу. точнее сам он не уйдет, его должны осудить и должны пройти, произойти реабилитация всех людей, должны выпустить из тюрем полизаключенных, и реабилитированные люди, которые как бы в розысках сейчас, потому что мы все в розыске. Те, кто отбывает домашнюю химию, как бы только после этого можно вернуться. Да, вы думаете, это... Вы оптимист или, скорее всего, пессимист. А я не могу без другого. Если я потеряю эту надежду, то это очень сложно. Вы думаете, но как вы думаете, это возможно? Я думаю, да? это не то, что возможно, это однозначно будет вопрос времени. Я даже как бы ставлю максимальные сроки, это ну, 5 лет. Это, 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 это максимум. Угу. Если ничего не произойдет, то есть, как бы само по себе, то это ну, так не может так продолжаться. То есть... Ну, это думаю, невозможно. Но думаете, война в Украине она по -пос... По -пос... Да, по -пос... Я скорее думаю, всего поможет. Что... Я <свят> очень на это надеюсь, и я как бы и общаюсь как бы с ребятами, с Калиновцами, и как бы понимаю, что да, это тоже. Мы очень ждем, конечно, ждать от, <свят> от Украины это как бы ну глупо, но мы тоже не сидим на месте, мы тоже делаем что-то. Мы все все что-то делаем, никто не сдается. А можете Нет? рассказать, что именно вы делаете? Ну, я говорю, везде на всех площадках стараюсь говорить, что происходит. Потому что, к сожалению, даже вот в Белостоке, это приграничный город, некоторые вообще не знают, что у нас было в 2020 году. Также я стараюсь, у меня очень много друзей на Украине, я стараюсь рассказывать, что у нас было, что у нас происходит. Мы налаживаем... Вот сейчас у нас создается ассоциация политзаключенных, которые прошли весь этот путь и знают, как помогать людям, которые находятся в стране. Мы поддерживаем друг друга, как бы, чтобы мы не забывали, что происходит, что мы все хотим вернуться. Вот, ну. А откуда у вас сила? Откуда у вас Я сила, не от знаю. сила у меня... У меня стоят образы тех людей, которые остались. Да, это, да. это страшно. И я понимаю, что каждый день то, что они там проходят, это каждый день фатально. Каждый день там Ну, ты понимаешь, что засыпаешь, и ты знаешь, как, как засыпают в тюрьме люди, как они просыпаются. И это дает мне силы. Но это были люди, с которыми вы дружились еще до того, как... Так интересно, что так... Нет, там были люди, с которыми мы подружились и там, но и там встречались люди, с которыми я дружила на воле, но я не знала, мы пересекались в тюрьме, такие тоже бывали случаи. Беларусь, на самом деле, она очень небольшая, и как бы... Теория шести рукопожатий там хорошо работает. Там всегда мы кто-то кому-то сват, браты. И... А в тюрьме э, есть люди, с которыми я пересекалась два часа, но мы стали очень близкими друзьями, потому что вот эти лишения все, они пробуждают у тебя много как бы чувств, и ты остаешься вот прям как бы ты никогда не забудешь уже этого человека и как мы там друг друга поддерживали, чтобы выжить и там то и на свободе мы продолжаем общаться. А, а можете еще рассказать вот эти месяцы, которые вы провели в тюрьме, как они повлияли на вас лично, на ваш, я не знаю, ну, не характер, но на то, кем вы чувствуетесь, что вы думаете про то, что важно в жизни? Поменяла в лучшую сторону. Я избавилась от многих как бы, проблем, которые мне казались очень серьезными на самом деле это вообще не серьезно я стала больше ценить вообще моменты каждый день то есть вот каждый день для тебя становится ценной я стала более чувствительна я стала более эмпатична то есть у тебя обостряются все твои как бы вот качества они вот становятся вот прям расцветают там и, ну, если ты правильно используешь свое время, конечно, может, и по-другому, как бы можно уйти в сильный регресс, а можно уйти в сильный прогресс. Так что я правильно скажу, если скажу, что вы как-то стали лучшим человеком да. после этого заключения. Я стала сильнее, как uh -huh. бы. И я поняла, что я правильно то есть я не жалею о том, что как я поступила. Я хочу, чтобы это прекратилось, потому что это прошла, и я теперь не остановлюсь. Понятно. Ну, надеюсь, что вы сможете скоро вернуть себя домой. Спасибо, Спасибо вам, вам, что вы поделились своим опытом.